Первым делом благодарю за донаты Тимура Радмиловича, Бориса Александровича, Алексея Олеговича, Софию Владимировну и Бориса Александровича. Это то же самое. Вот. А также Марию Винтер и Зеленого Человечка. Большое вам спасибо за то, что вы не ленитесь переходить по ссылке в описании на донат. Это люди вчера, вот знаете, после этих видео, где я показывал баланс карты, да, как бросились. Я аж вечером, к слову сказать, ходил в магазин. Точнее, даже не вечером, а ночью, часа в 2 я пошел в магазин, купил себе рис, наконец-то. Очень вкусный был рис. Ой, какой был рис. Вот. Пришел домой и под перевал Дятлова посмотрел. Сегодня у меня уже нет проблем с деньгами особенно, потому что я продал камин. Я вообще, в принципе, решил распродать все нахрен, что у меня есть. Вот. Для того, чтобы побыстрее и побольше отдать и минимизировать дальнейшее рабство. Да. О чем я хотел ролик снять? Забыл, блядь. Дедушка уже старый. Вот, точно, в начале. Компания Метавар, в которой мы побывали, и вы видели пост в Инстаграме, и на этом канале тоже ролик был, про это передовое производство. На деле оказалась компания с гнильцой. Благодаря моему посту один мой знакомый устроился туда работать. И, соответственно, проработав там 4 дня, он уже уволился. Очень жаль, что с виду такой европейский уровень. Там начальник, человек, который говорил о том, как детям нужно показывать, что они могут работать с самого начала, с самого раннего детства. И вот в Европе его это поражало, в Америке, что там типа все пытаются себе на что-нибудь заработать или что-нибудь в этом роде. По итогу, собственно говоря, рассказал нам даже случай о том, как он принимал на работу каких-то подружек своей знакомой для того, чтобы у них какой-то опыт рабочий в принципе вообще был. Им просто хотелось попробовать поработать. Вот. На деле оказался, типичным россиянином, который вместо белой зарплаты платит людям какие-то копейки. Вот. И это еще ладно, как бы все смирились с этой полубелой зарплатой. Это когда тебе платят минималку в 12 тысяч, а потом докидывают черными деньгами. Окей, пусть будет так. Но говорить, устраивать на работу с одной зарплатой, а по прошествии почти недели подходить к работнику и говорить: ты знаешь, мы не можем тебя взять на те деньги, которые мы тебе обещали, и зарплата у тебя будет на 10 тысяч меньше, это свинство. Естественно, я отправил ноту негодования, протеста и недовольства фирме, которая нас возила в эту шарашку, теперь уже, к сожалению, будем так называть. Вот, и работница, с которой я контактирую, она передала эти сведения начальству, и там они будут сей вопрос как-то рассматривать. В целом, конечно, обидно. Знаете, приходишь на производство, интересно, что-то там, какие-то истории наслушаешься, да, и тому подобное. И выходишь, думаешь, люди ищут предприятия, у людей постоянно нет работы, и вот ты им можешь как бы косвенно помочь, да, рассказав о том, что в принципе такая, да, организация есть. Я же не предлагал там работать и ничего такое, но в целом рассказать им о том, что есть такая организация, что они могут туда устроиться. Они туда устраиваются, потому что думают, что там классное производство, а в итоге мало того, что там зарплата вот эта вот такая вот, да, так там еще, как оказалось, и конкретно рабочего места в принципе нет у тебя. Все цеха, которые я там показывал, не цеха, а вот там в принципе-то один цех, просто он такой У-образный, да, И-образный, так скажем, чтобы по-русски было. Вот. И работник не стоит у одного места, работника нанимают для того, чтобы он шлындал по всему этому цеху и выполнял, грубо говоря, как мне сказали, вообще все функции. Это тоже странно, но про это я уже не отправлял, это свои заморочки, грубо говоря, на производстве. В целом опечален. Как опечален, как бы я сегодня довольно весел. Второе. Это заразные, отвратительные, грязные люди, блядь. Это просто невыносимо, блядь. Вот вы знаете, на улице, когда вы ходите, точнее не на улице, а в какое-нибудь заведение, заходите, не знаю, магазин,
почта, еще куда-нибудь, экскурсия какая-нибудь. Если какая-то свинья кашляет или чихает, эта свинья не носит маску. Такое ощущение, что они специально это делают. Это, блядь, засланные маленькие уроды, блядь, из Кремля, чтобы заразить. Ну, это я, конечно, хуйню несу, да, но в целом это просто невозможно. Сегодня на производстве как раз была из бежецкой жизни. Почему она не работает в толстушке, не понимаю, ей бы как раз подошло. Только маску сняла, давай нахуй. Ну, слишком много народу было. Было такое, знаете ли, атмосфера больше деловая, поэтому не имею возможности вообще, в принципе, на такое как бы среагировать нормально, с удовольствием бы среагировал. Вот. Скорее всего, сказал бы завалить ебальник, блядь, прикрыться и выйти нахуй. Ну или что-то в этом роде, не имеет значения, в принципе. Вот. Это очень расстраивает. На почте стою, вы просто не представляете. На почте стою, все работники, сука, в масках. К ним вообще претензий нет. Заходит одна пиздень. Еще со входа, знаете, еще вторую дверь не открываю, я уже слушаю, как она бага, бага, бага. Я думаю, ну ебаный в рот. Ты с таким кашлем должна в морге уже быть. Какого хрена ты на почту пришла? Ну, допустим, оплатить собственные похороны. Вот, заходит и без маски мимо меня проходит. Хорошо, когда талончик взяла, хотя бы напялила поводок свой. Вот, точнее, намордник. Вторая подходит, заходит с соплями, блядь. Вот слышно, что шлындает, да? Так постоянно делает. Знаете, что делает? Почта пустая, грубо говоря, да, вся. Вместо того, чтобы съебаться нахуй в другой угол, где есть стол или что-нибудь такое, она подходит и вплотную ко мне, вот просто вплотную. Я не понимаю, это знаете, как на картинке видели когда-нибудь? Ну, типа мужик сытый, к нему подходит другой, там много писсуаров свободных, и он подходит, сука, прям вот рядом стоит, тоже писать начинает. Один в один. Я думаю, да ты просто охренела. Вот. Если бы у нее не сработал счетчик, она не свалила в другое окно, тут бы я ей уже сказал. Но самое главное, это женщина, которая стояла по правую руку от меня и постоянно делала вот так. А я на нее вот так вот постоянно очень косо поглядывал, пытаясь смотивировать ее хотя бы что-нибудь сделать. Нихуя ведь не сделала. Только когда она начала кашлять, она закрылась намордником. Вот. Как только начало у нее кашля пошло, намордник свой надела. Все, как бы. Скажу сразу, в своих фантазиях, ну, это дело времени, собственно говоря, знаете, это у каждого есть человека терпение, шкала, да, и, соответственно, покуда она у меня заполнится, я именно так и сделаю, это я уже решено 100%. Какая-нибудь сука стоит и кашляет, чихает без маски, я снимаю свою маску и просто начинаю, вот, знаете, ну, грубо говоря, расстояние 1,5 метра, начинаю кашлять в ее сторону. Да? Ну вот неважно, я как бы не болею, это не настоящий кашель, он искусственно вызван, да? Ну, может, болею, но как бы искусственным кашлем, ну, я не знаю, не имеет значения. Просто начинаю атаковать в сторону противника, что называется. Приговариваю, ну что, нравится, сука? Потому что только так они, видимо, что-нибудь смогут понять. Это просто, я серьезно вам говорю, каждая сопливая сука чихающая без маски, какого хуя? Они вообще в пакетах на балде должны ходить, а по-хорошему и не ходить, а дома нахрен сидеть. Нет? Лучше куда-то. Правило 5 секунд, пацаны. Правило 5 секунд. Вот такая вот история. И, ну, в каждых заведениях такое, понимаете? В каждых. Просто уже ради спокойствия других людей можно носить маску, понимаете? А то все говорят сначала маску носишь, потом тебя раком поставить. Тебя раком уже давно поставили, сидел бы не пиздел. Когда пенсионную реформу принимали, конституцию, ты вон вот так с двух сторон тебя. У тебя нормально было. Тут поди ж ты масочку поносить не хочешь. Поразительно просто. Вот. Ну, на этом, я думаю, пока что все. Наверное, ночью будет сегодня стрим, вроде как, если не усну. Спал 3 часа сегодня.
Всем пока.